знакомься, это Андрей. Он специально не брился целую неделю, чтобы к понедельнику выглядеть постарше. А это Анастасия. Она реально думает, что нас транслируют по Первому каналу. И поехали! А это Дима. Он наконец-то сдал на права. А у меня она болевшая. Не похожий на тебя, но похожий на меня. Просто так, прохожий парень, позвони мне. Не похожий на тебя, не похожий на меня. В Карелии вымерли все кукушки. Теперь люди реально не знают, сколько им осталось. Но у нас миниатюра про сапера. Шарик, хорошая собачка, хорошая. Давай, не снимай. Давай, аккуратно, хорошая. Давай, щучек, давай. Давай, еще аккуратно. Давай, а у тебя туда, оп, давай, пошел. Михалыч, записывай, 5-й квадрат мина. Петрозаводский ликероводочный завод выпустил новый каталог с пробниками своей продукции. Теперь ты можешь не только понюхать, но еще и лизнуть. А у нас случай в Эльдорадо. О, папа, это можно? Можно, сынок. О, это можно! И это можно. Ой, это тоже можно! Сегодня тебе, сынок, все можно. А у нас случай на дискотеке. Фразой, которой часто обращаемся к таксистам. Сделайте, пожалуйста, погромче. Это наша любимая песня.